biber, hyaluronlu kislota, ekstrak, korne salatı. Kolajen bizim cildimiz için gerekli olduğunu anlatmıştı. Ya öğrenci Gabriel şu nam yapkatin kolajen. Kolajen eksikliğinde ya da azalmasında ilk olarak kırışıklıklar görülebilir. Fiyer uçrı da когда что появляется, если у вас дефицит коллагена, он уменьшается в первую очередь появляются морщины, залом на лице. Aslında burada anti-aging dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. E tut bu kodi zaten koz anti-vazrasını var, anti-age. Anti-aging dediğimizde bizim yaşlanma belirtilerimizi yavaşlatabilen ürünler aklımıza gelebilir. E когда мы говорим anti-age, anti-vazrasını var, да, это те продукции, которые замедляют наше старение. Bunlar tabii ki bu kırışıklık görünümünü azaltmaya kolagen sentezini arttırdığı için sağlıyor. И почему, да, они помогают именно против старения? Потому что в них есть коллаген. Vücudumuzda aslında bizim vücut proteinlerinin %80'ini kolajen oluşturuyor. И на самом деле 80% нашего соединительной ткани, да, как раз таки это считается, это и есть коллаген. Tabii ki 25 yaşından sonra cilt ürünleri kullanılması gerekebilir. И нужно уже потихоньку начать использовать после 25 лет вот такие средства с коллагеном. Çünkü 25 yaşından sonra aslında kolajen sentezinde yavaşlamalar meydana gelir. Потому что как раз таки после 25 лет коллаген, он выработка коллагена, она уже замедляет в нашем организме. 35 yaşından itibaren de bu kolajen sentezinin üretimi daha da yavaşlar. И уже после 35 лет, соответственно, еще больше замедляется уже выработка коллагена. Bir önceki sorumda anlattığım gibi, как я уже ранее в сыворотке рассказывала вам, kolajen sentezimiz yavaşladığı zaman ne oluyor? Cildimizin esnekliği bozuluyor, gidebiliyor. И когда коллаген, количество коллагена уменьшается в нашем организме, что это делает? Оно теряет эластичность. Ve yine 25 yaşından itibaren bu esnekliğin sağlanması için anti-aging adı verilen ürünlerle destekleyebilirsiniz. И для того, чтобы предотвратить такое, да, нужно что делать? Уже 25 лет принимать, наносить такие средства, как anti-age. Bu rakamları neden verdim? Yaş rakamlarını onu anlatmak istiyorum. Для чего я сказала вот эти возрастные, да, вот эти возрасты? Tabii ki tüm bunlar bilimsel çalışmalarla belirleniyor. Конечно, да, это все были именно исследования. Ve piyasada çok fazla işte 25 yaş üzeri, 35 yaş üzeri kremler ayrı ayrı çıkabiliyor. И вы, возможно, видите, да, что на рынке есть крема, которые именно после 25 лет, после 35 лет. Tabii ki 25 yaşından itibaren tek bir ürünle de bunu destekleyebilirsiniz. Ayrı ayrı ürün kullanmanıza gerek yok. И не нужно, да, например, другие какие-то несколько средств, можно наносить одно средство. Ürünümüzün içerisindeki kolajen de buna yardımcı olur. И как раз таки коллаген, который есть в данной сыворотке с коллагеном, она помогает именно в этом. Aslında cilt esnekliğinin gittiğinde kırışıklıklar, göz kenarlarında kaz ayakları denilen durum ortaya çıkabiliyor. И когда как раз таки уменьшается эластичность, да, в нашей коже, на коже лица, в первую очередь это заметно именно вокруг глаз. Становится заметным, начинают выходить, появляться, да, какие-то впадины, какие-то ямки. Еще есть и гусиные лапки, возможно, вы слышали, гусиные лапки выходят. Biz ne kadar çok kolajen sentezimizi ürünlerle arttırmaya çalışırsak bu kaz ayaklarının görünümü birazcık daha geç olabilir. И если насколько поздно, да, вы начнете именно наносить коллаген и его употреблять, чем больше будет именно вот эти гусиные лапки выходить. Aynı zamanda kolajenin yavaşlamasıyla, kolajen tabakasının azalmasıyla birlikte lekelenmeler ortaya çıkıyor. И тем самым, когда слой коллагена уменьшается, тем тогда появляется пятна. Bu lekelerin giderilmesinde yine etkili olan meyan kökü adında bir bitki ekstraktı yer alıyor. İyi как раз таки помогает в этом экстракт корня солодки. Meyan kökünün içerisinde glitirizin adı verilen bir etken madde var. İyi в данном есть такое вещество, да, называется глицеризин. Bu etken madde antioksidan özelliği yüksek olan bir etken madde. Это тот, который у него есть в большом количестве антиоксидантное свойство. Özellikle yine dermatit hastalarına yapılan çalışmalarda başarılı sonuçlar vermiş. И также дал хорошие результаты именно у тех людей во время исследований, у которых есть какие-то проблемы, дерматологические проблемы. Cilt tonunun eşitlenmesinde, cilt renginin dengesizliklerin giderilmesine yardımcı olabiliyor. Помогает уравнить, да, получается, тон кожи, цвет кожи. Bu sayede cildin daha parlak ve daha canlı görünmesini sağlayabilir. İçin tam koşu bebeği сияющий, свежий. Yine antibakteriyel özelliği yüksek olan bir bitki. Bir dakika, у него есть антибактериальное свойство. Bu nedenle akneli ciltler için de gerçekten güzel bir içerik. И именно подходит для тех, у кого, у которых есть угри и прыщи, да, на лице. Bazen kadınlar dönemsel olarak çok fazla sivilce çıkarmaya meyilli olabiliyor hormonlar nedeniyle. И у тех, и возможно, да, у тех людей, у которых гормональный сбой, у них могут выходить в большом количестве данные вот прыщи. Tabii ki sivilce çıkarmanın belli bir yaşı yok aslında. На самом деле нет определенного возраста, до которого выходят прыщи, какие-то угри на лице.
Yine ilerleyen yaşlarda da akneli ve yağlı bir cilde sahipseniz bu ürünü yine tek başına da kullanabilirsiniz. И даже у взрослых, да, например, и старше 35 лет, 35 лет у людей могут возникать, выходить прыщи, угри на лице, особенно у тех, у которых жирная кожа. Nem sağlama özelliği bulunuyor. Nem sağlama yardımcı. Помогает увлажнить кожу. Bu da içerisindeki hyaluronik asit sayesinde. Благодаря гиалуроновой кислоте, которая есть в данной сыворотке. Hyaluronik asit cilde anti-aging özelliği de verebilen bir bileşik. Гиалуроновая кислота, она дает, как мы уже говорили, такое свойство, да, как anti-age, это антивозрастное. Yani sadece bu ürün kolagen tabakamızı arttırıp arttırmıyor, nemlendirme özelliği de bulunuyor. Он не только повышает уровень коллагена, который есть в данном данной сыворотке, да, он также и помогает увлажнить. B5 витамины бу үрүндө да бар. Как я уже ранее говорила, в данном продукте есть еще и витамин B5. B5 витамин де güçlü bir nemlendirici. B5 тоже хорошо увлажняет. Özelliklerine kolagen tabakasını uyarıp dokuların yenilenmesini sağlayabilir. Особенно, да, увеличивает слой коллагена, тем самым улучшает работу клеток. Bu nedenle yine destek alabileceğiniz bir ürün. İtalyan karısı помогает. İçerisinde amino asit içeriği de bulunuyor. Данный сыворотке есть и аминокислоты. Bu amino asit bileşeni kreatin. И аминокислотами является креатин, который есть в данной сыворотке. Kreatin aslında vücutta yine doğal olarak bulunabilen bir amino asit çeşidi. Это тот тип аминокислот, который в целом есть в нашем организме. Az önce yaşlanmayla birlikte azalan bileşiklerden bahsettim. Я уже говорила, да, которые уменьшают в зависимости от возраста, они уменьшают в нашем организме. Yani az önce bahsettiğim glutatyon gibi, kolajen gibi, kreatin de vücuttan yaşlanmayla alınabilir. Например, как и коллаген, да, глутатион, они с возрастом, к сожалению, их количество уменьшается в нашем организме. Vücudumuzda bilinçsiz zayıflamayla birlikte kap kaybı gözlenebiliyor. И также креатин тоже уменьшается, и из-за этого кап кайба. Мы теряем, получается, мышцы. Мышцы, они как бы меньше работают. Tabii bu bilinçsiz bir şekilde zayıflamaya değil, yaşlanmayla birlikte de gerçekleşebilecek bir olay. Это именно из-за того, что люди чем старше становятся, соответственно, организм соответственно также и работает. O nedenle kişiler yaş aldıkça deride sarkmalar görülebiliyor. И с возрастом вы можете увидеть, да, ваша кожа она меняется. Ve kreatin de bu sarkmaları önlemeye yardımcı olabilecek bir amino asit türevi. И как раз-таки креатин – это аминокислоты, которые помогают в взрослом виде улучшить кожу. Аминокислоты bir diğer önemli özelliği DNA sentezine yardımcı olmaları. Также, что есть, какое другое свойство у креатина, оно восстанавливает поврежденную ДНК. Aslında hepimizde bir genetik materyal var. На самом деле, у нас у всех есть свое ДНК генетическое. Ve DNA da o genetik materyal. И это тоже материал, да, генетический материал. Kreatin bizim DNA onarımımızı sağladıkça hücre yenilenmesine katkısı olur. И креатин как раз таки восстанавливает поврежденную ДНК, обновляет клетки. Bu sayede cilt hücrelerimizin yenilenmesine de destek olabilir. И соответственно наша кожа обновляется. Bu bakımdan yine bu ürün cildimizin toparlanmasına, esnekliğini sağlaması bakımından kullanabileceğiniz bir ürün. И как раз таки этот коллаген, сыворотка с коллагеном, да, который поможет, чтобы ваша кожа была эластичной, поможет именно для ухода за вашей кожей. Ürünü kullanıma gerek olursam, если говорить про применение данной сыворотки, yüzünüzü temizlediniz. Опять, сначала вы лицо очистили. Yüzünüze uygun bir tonik kullandınız. Использовали тоник для вашего типа кожи. Тоник emildikten sonra 3 damla kolagen serumu kullanabilirsiniz. После того, как тоник впитался, наносите 3 капли на уже сыворотки данной. Ürünü akşamları kullanmanızı öneriyoruz. Я рекомендую именно использовать данную сыворотку вечером. Bunun çok fazla nedeni soruluyor. И люди очень часто спрашивают, почему именно вечером? Sabah kullanamaz mıyım? Sabah içe yaramaz mı diye birçok soru aldım. Я очень часто, да, мне приходят вопросы, почему я не могу ее использовать утром, нанести ее именно утром? Elbette, sabah kullandığınızda sonuç alabilirsiniz. И, конечно же, если вы будете наносить ее утром, вы тоже увидите результат. Ancak uzmanların belirttiği bir durum var. Но есть такое, профессионалы говорят вот так. Belki sizler de duymuşsunuzdur. Возможно, вы тоже слышали. Akşam saat 10'la gece 2 arasında bizim hücrelerimizin yenilenme hızı daha fazla. Получается вечером, точнее ночью, да, уже с 10 вечера до 2 часов ночи наши клетки обновляются быстрее, чем обычно. Bu aralıkta bizim hormonlarımızın yenilendiği, hücrelerimizin yenilendiği bir süreç. И это то время с 10 до 2 часов ночи, когда наши клетки и гормоны обновляются.
Hatta uzmanlar bundan bahsederken bu zaman aralıkları arasında mutlaka uyumalısınız diyor. И вот люди, да, которые профессионалы, которые это говорят, они также говорят, что в это время именно нужно желательно спать. Tolerant bu dönem arasında, bu zaman arasında hızlı olduğu için bu bölümden bu şekilde maksimum fayda alabilirsiniz. И так как синтез коллагена, да, он тоже именно в этот период времени быстро работает, и лучше наносить данную сыворотку перед сном. İki ürünü bir arada kullanamam mıyım? Могу ли я использовать два средства две сыворотки одновременно? Elbette kullanabilirim. Конечно, вы можете. Örneğin hyaluronik asit ve kolagen serumunu kullanmak istiyorsam. Если вы хотите использовать сыворотку с гиалуроновой кислотой, сыворотку с коллагеном. Eğer bunu kullanacaksam gojiberi kremle kullanmanızı öneriyorum ayrıca. Если вы наносите коллаген, сыворотку с коллагеном, я рекомендую наносить сверху еще крем годжибери. Gojiberi krem de yine bizim anti-aging diye nitelendirdiğimiz ürünlerimizden bir tanesi. И наш крем, да, который годжибери, все хорошо знают, у него тоже есть свойство anti-age, anti-возрастное. Bu ürünü tonik demajlamasından sonra sürerim, 15 dakika beklerim. Сначала я перенесу гиалуроновую кислоту. Я наношу гиалуроновую кислоту, жду 15 минут. Bu emildikten sonra kolajen serumu uygulayabilirim. После того, как сыворотка с гиалуроновой кислотой впиталась, я наношу сыворотку с коллагеном. Bunu kullandıktan sonra ve bu emildikten sonra gojiberi kremini uygulayabilirsiniz yüzünüze. И после того, как нанесли сыворотку с коллагеном, подождали, она впиталась, можно наносить крем годжибери. Ve gerçekten denediğim için söylüyorum. Я говорю, потому что я сама действительно это пробовала делать.